пришли сегодня к елке, чтобы Новый год встречать. На ветвях игрушек столько, что и все не сосчитать. Новый год, закружи наш хоровод. Новый год, каждый пляшет и поет. Так сверкают все игрушки, словно радуга блести, и у елки на макушке ярко звездочка горит. Новый год, закружи наш хоровод. Новый год, каждый пляшет и поет. Праздник светлый, праздник яркий, и рада елке детвора. Игрушек сколько, посмотри, шары, гирлянды, фонари. Всех поздравляю с Новым годом. Мы будем петь, шутить, плясать, чтобы елка захотела в гости к нам прийти опять. Мы едем все глаза, елочка коса. А тут и все елочки, огонь и елочки. Чайки, пусто на ветках. Ладно, елка больших ребят. Весело будет сегодня у нас. Елочки, песни подарим.
Кто же это? Снеговик! Это снеговичок!
меня просил этим детишкам на Новый год сундучок принести. Волшебный. Да. Ничего нам не понять. Надо дедушку позвать. Давайте позовем. Давайте. Раз, два, три. Дед Мороз! Дед Мороз! Дед Мороз! Дед Мороз! Это разве Дед Мороз? Несмотря на красу, не проводит Христа под икеном. Почему не пускают кому на деревню? Меня на елочку пустите. Как же елка без меня? Опоздала я, простите. Я готовилась 3 дня. Платье новое купила, даже туфельки купила. Лиса, пришла, вы звали Дед Мороза, а к нам пришла лиса. Ой, Снеговичок, и ты тут? И я тут. Мне Дед Мороз поручил принести сундук для меня. А что ж такого важного в твоем сундучке? Ну, что-то положил он важное. А вот что, я забыл. Ой, не верю я тебе, Снеговичок. Вечно вы с Дедом Морозом меня обманываете. А что, у тебя еще и ключик от этого сундучка есть? Конечно. Ключик у нас волшебный, и есть ключик у нас. Ой, не верю я, не верю. Ребята, вы верите? Да! А смотрите, ключик у нас волшебный. Сколько хочешь сундучков открывай, столько волшебных чудес получай. Ой, Снеговичок, ты пока тут спал, сундучок-то твой уже украли. Как украли? Как украли? Где же мой сундучок? Где мой сундучок? Вот мой сундучок. Да. Нет, и ключик пошутила мой. Я. Ключик мой. Пошутила. Какой же ты доверчивый, Снеговичок. А давай меняться с тобой. Нет. Я не тебе... Так. Ну, ты не дам. Я тебе колокольчик, я тебе буду красивый. Вот никакой нет, не дам. Не дадим. Это же сундучка. Не давай. Нет, не дам. Спрячу. Не дам. Дед Мороз меня попросил. Обхитрила я Снеговичка. Ключик-то я поменяла на колокольчик. Вот теперь и посмотрим, какой ваш Дед Мороз. Волшебник. Колокольчик. Колокольчик. Ключик. Лиса, хитрая лиса, меня обманула. Лиса. Снеговичок, не расстраивайся. Ребят, давайте поем дружную песню. Снеговику и Деда Мороза к нам на праздник позовем. Да. Здравствуйте, взрослые! Здравствуйте, Деда Мороз! Здравствуйте,
папы и мамы! Здравствуй, дедушка! За папы и мам! Здравствуй, внученька моя! Здравствуй, наконец, дедушка. Добрался я! С Новым годом! С Новым годом! С песней! С елкой! С хороводом! С бусами, хлопушками! С новыми игрушками! Чтоб ладошки хлопали! Чтобы ножки топали, чтобы детки улыбались, веселились и смеялись. Выходите-ка, ребята, поскорее в хоровод. После ёлки новогодней вместе встретим Новый год. Давайте пошире. Пошли вокруг дедушки. Плясали детки дружно, да? Отдохнуть теперь нам нужно, давайте. Дело хорошее. Отдохнем немножко, да? Давайте. Давайте вот свои стульчики потихонечку. Аккуратненько. Вот молодцы, как ухо дисциплину у вас. Велика была дорога. Отдохни у нас немного. Ой, спасибо. А мы на тебя победим. И чаем горячим угостим. Чаем? Ох, люблю чай. Ох, ты что ж вы делаете? Ты кипяток даешь, а? Ты что, хочешь, чтобы растаял, что ли? Первый раз на утреннике, а не знаешь, какой чай Деду Морозу нужен? О, хулиганка. Ну, ладно, это дело мы исправим. Я ж волшебник, ребят, знаете об этом? Ну, сейчас мы это дело поправим. Снег, снег, снег. Лед, лед, лед. Чудо сейчас произойдет. Ну вот, все в порядке. Чай превратил в снег. Теперь можно и пить спокойно. Дедушка. О, какой вкусный чай. Спасибо. Спасибо. Держи. Спасибо большое. Весь чай дед выпил. Ты что, все можешь заморозить? Ну ты что, не знаешь, что ли? Ну что, я ж волшебник. Все, все, все могу заморозить. Даже наших ребят? Коли ребят вообще легко могу заморозить. Нет, наших ребят не заморозят. Как не заморожу? А? Как не заморожу? Ну, мы сейчас... А давай попробуем. Да, мы сейчас это проверим, да, ребята? Да! Ну-ка, давайте попробуем. Так, ну-ка, сильный, смелый, ловкий, умелый, вставайте-ка в кружочек. Сейчас проверим. Не боитесь? Нет! О, смелый. Давайте песенку споем. Ой, что... А вот замороженные сейчас, вот так.
за ручки на ней еще попробуем. Спасибо.
Спасибо тебе, Марине. Конечно, Дед Мороз придет, да. Обязательно, обязательно придет Дед Мороз и всем принесет подарки. Вот об этом и было стихотворение. Молодцы, ребятки, молодцы. Так, все, да? Да. Ну что ж, мне у Слунчик понравилось? Вот и мне очень понравилось, да? Молодцы. Ну что ж, молодцы. Хорошо, пришла, ребятки, пора вас порадовать. Снеговик, снеговичок. Ой-ой-ой, куда ж ты убежал-то? Ну-ка, где наш сундучок-то с чудесами, а? Сундучок-то у нас есть. Ну? Вот наш сундучок. Ага. Вот наш сундучок. Сундучок есть, а вот ключика у меня нет. Ключик у нас хитрая лиса забрала. Правда, ребята? Ребят, тут сюда лиса приходила? Да! Рыжая такая, да? Да! С носом с таким, да? И ключ из снеговика выманила? Да. Ох, лиса плутовка. Обманула тебя лодка. Обманула. Что теперь делать? Слушай, у тебя же колокольчик был. Колокольчик. Маленький такой, да? Ну-ка дай-ка мне сюда колокольчик свой. Давай, ну-ка дай-ка я вот смотрю. Ага, так. Ну-ка, ребятки, тише. Сейчас немножко поколдую. Снег, снег, снег. Лед, лед, лед! Чудеса под Новый год! Оп! Ага! Ну-ка, снеговичок, смотри, какой колокольчик теперь. А? Ух ты, вот это, ребят, колокольчик вырос. Большой? Да. Ох, большой какой стал. Я волшебный колокольчик. Чуть коснись меня рукой, я тут сейчас приду на помощь, помогу в беде любой. А чтобы до замка добраться, надо очень постараться. Пять волшебных ярких звезд светом засияют, если все загадки с елки детки отгадают. Ах, вот так вот, ребята. Это значит, нам загадки надо отгадать. Да, смотрите, нам нужно собрать 5 новогодних звезд, а чтобы их собрать, нам нужно отгадать загадки. Загадки умеете отгадывать? Да! Ух, прям полегчало. Ну тогда справимся. Конечно. Давай, внучка. Загадываем? Давай, первая загадка. Ребят, слушайте внимательно. Очень холодно, не так ли? Все дорожки замело. Лишь вчера была я каплей, а сегодня как стекло. Я снежинкина сестрица, затвердевшая водица. Что это? Лед, молодцы. А сейчас девочки и девочки станцуют нам. Покружись, покружись, колокольчик звонкий мой, поклонись.
первый. Дедушка, тебе первая звезда. Ох, какие умнички, первую звездочку нашли мы с вами. Что, ребят, продолжим? Да. Следующая загадка. Пять. Он хозяин лесной, просыпается весной, а зимой под снежный вой спит в избушке снеговой. Летом ходит без дорожек мимо сосен и берез, а зимой он спит в берлоге, от мороза пряча нос. Блин, это, наверное, мальчишки будут. Давай, мальчишки. Ну, мишки, выходите. Давай, смелее. Парни, встаем, парни, парни. Целых три у вас теперь. О, молодцы.
Так, ну, давайте дальше. Еще не все собрали. Кружок ребята собрались и дружно за руки взялись. Так возле елки в Новый год все дети водят. Наша царь-елка, какая старинка. Пошли, ножки подъехали. Мороз уйдет, все повесили. Вот умница, хлопаем. Давай, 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 давай! Побыстрее, ты же капыш, ты же капыш!
Ну что, ребят, ключ-то она нам вернула? Да. Пожалеем лису? Пожалейте, пожалейте. Простим ее? Да. Только ты запомни, маленьких обижать нехорошо. Не будешь больше? Не будешь. Ну ладно, иди к нам тогда. Будешь помогать, подарки раздавать. Ну что, ты все-таки за ней приглядывай на всякий случай. Ну? Хитрая, хитрая. Ну что ж, ключик, повернись, чудо-дверца, отворись. Снег, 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 лед, лед, лед. Чудо сейчас произойдет. Так вот они, подарки, ребятишка! Ура! Ну что ж, снеговичок! Ура! Помогайте! Хорошо! Давайте, помогайте! Держи скорее, с Новым годом! Держи! Пожалуйста! А где мои помощники? Ого! А? Держи скорее! Держи мой подарок! Стоп! Ой, какие вежливые! Спасибо, все говорят! Пожалуйста! Держи скорее! Держись, мальчишки! Не болейте, растите большими! С Новым годом! Держи свой подарок! Держи! Держите, ребята! С Новым годом! Овниц, красавица, держите скорее ваши подарки. О, шустрый какой, уже есть, а? Держи скорее мой подарок, у всех подарки. Ну что, ребятки, подарки у всех? А ну-ка покажите, чтобы я видел, что все с подарками. Отлично. Слушайте, а вы мне сейчас можете подарок сделать? Да. Сделайте? Да. Можно я с вами сфотографируюсь на память? Хорошо?